Интернет оказывает как пользу, так и вред. И вред, как правило, наносится людям с неокрепшей психикой, то есть детям, которые пока не совсем умеют различать полезную информацию от вредной. О том, как не стать жертвами вербовщиков, которые, как правило, действуют через всемирную паутину, учащимся третьей школы города Малгобека рассказали религиозные деятели, сотрудники правоохранительных органов и местной администрации. Международный терроризм, методы вербовщиков, опасности, подстерегающие во всемирной паутине и много других зыбких моментов волнуют сейчас практически всю молодежь, не только Ингушетии, но и мира. Ведь эта беда может прийти в любой дом. Тем не менее, исключить пользование компьютером и мобильниками тоже не выход. Интернет – часть нашей жизни. Многие уже не представляют свою жизнь вне всемирной паутины. Поэтому сейчас задача властей – подготовить школьников к тем опасностям, которые их могут ожидать. Развивайтесь. Учителя всегда готовы по-любому. Если у вас какие-то есть устремления по тому или иному направлению, всегда вас поддержать, именно, как говорится, направить в нужное русло. Поэтому хотел бы еще раз к вам обратиться. Ни в коем случае не поддавайтесь на провокации, добивайтесь того, что нужно добиться, какие вы цели ставите перед собой. О последствиях влияния чужих, совершенно незнакомых людей старшеклассники знают отлично и понимают, что проблема весьма серьезная. Впрочем, дети уже давно уяснили простые правила поведения не только в сети, но и в обычной жизни. Если вы на улице видите какой-то непонятный пакет, и там находится какой-то предмет, первым делом вы должны позвать старшего. Нельзя саму трогать этот пакет. Мало ли что там находится. Также нельзя писать такие разного рода комментарии, оскорбляющие межнациональной розни. Нас учат вести себя в интернете очень культурно. Мне кажется, что очень хорошо, что сегодня у нас проводятся классные часы на эту тему, что и другие мероприятия, посвященные именно против терроризма. Это просто дает тебе понятие, что это неправильно, это плохо. Специалисты отмечают, что наиболее уязвимая категория для проникновения идей экстремизма – это учащиеся школ с еще не сформировавшейся и легко поддающейся влиянию психикой. По данным МВД России, в среднем до 80% участников экстремистских группировок составляют молодые люди в возрасте от 14 до 20 лет. Поэтому профилактику чаще всего проводят именно в образовательных учреждениях. С начала нового учебного года мы утвердили график проведения тематических бесед в каждой школе нашего города. Вот сегодня мы начинаем с нового учебного года. И заодно мы в этой же теме подключаем вопросы об патриотическом воспитании подрастающего поколения. Потому что вы знаете, какое внимание и президент России, и глава нашей республики именно уделяет вопросу патриотического воспитания подрастающего поколения. Школьникам рассказали не только о том, что скрывается под понятием экстремизм и терроризм в современном обществе. Им подробно объяснили ответственность за правонарушение и преступления экстремистской направленности. Со своей стороны школьники считают, что подобные профилактические беседы, безусловно, пойдут им на пользу. Альмина Бокова, Рамзан Зурабов, Новости 24.